Если дети болят и медицинские антибиотики не помогают, есть домашние условия. Натуральный антибиотик. Лук нарежьте тонким слоем. Положите один слой лук, сахар, лук, сахар. И в баночку закройте. И в теплое место. За один день сок выйдет. Да употребляйте взрослые и маленькие. Маленьким по чайной ложке 3 раза в день. Большим по столовой ложке. Вот вам натуральный антибиотик.